Колектив бюро технічної інвентаризації набирає обертів у своїй роботі. Після певної перерви діяльність комунальної установи знову поновилася. Наразі спеціалісти, як і раніше, надають послуги при оформленні договорів купівлі-продажу, передачу спадок об'єктів нерухомого майна, проведення технічної інвентаризації. Дета два місяці у нас була пауза в роботі. Ми не потеряли свій кваліфіцірований штат. У нас тільки один чоловік волюса. От ми почали працювати з 21 первого В июне, в июле месяце вы тоже обслужили всех людей, кто к нам обратился. Почему? Потому что ну, у людей были такие запросы, как справочку предоставить о наличии собственности. Мы эти все моменты все эти запросы, просьбы людей выполнили. И сейчас появилось новое вид, тоже люди обращаются к нам в связи с утратой, полной утратой документов на объекты недвижимого имущества. Мы тоже нашли возможность, несмотря на трудное финансовое положение предприятия, нашли возможность снизить цену наказания этих услуг, в результате пожара, в результате разрушения, в результате утери у ходе перемещения с места на место. Вот. Мы помогаем людям делать технические паспорта, мы выдаем копии правоустанавливающих документов, то ли это договор купли-продажи, то ли это свидетельство о праве собственности то ли это какие-то другие юридические документы, дававшие право решения, суда, дававшие право на собственность человеку на недвижимое имущество, мы выдаем копии этих документов и рассказываем, где можно получить полноценный дубликат, то есть оказываем реальную помощь в восстановлении технической документации, правовых документов на объекты недвижимого имущества. Сумнозвестные події, которые еще несколько месяцев тому вирували в нашем городе, позначились и на работе БТИ. Та фахівці выполнили покладені на них зобов'язання у полном обсязі. Сегодня на нас вот так вот свалилась дополнительная работа, извините за такие слова, но эту работу необходимо было делать. И мы за последних полтора месяца, сотрудники БТИ, сотрудники управления архитектуры, управления капитального строительства и другие организации, которые привлекались, мы были привлечены к работе по обследованию домов, поврежденных в результате антитеррористической операции домов не только поврежденных, а есть и полностью уничтоженные дома. Мы провели эту работу, в частности, сотрудниками Бюро технической инвентаризации было обследовано 637, ну, около 6, 640 домов. Еще приходят люди, мы уточняем позиции, то есть речь идет о степени разрушений, первая, вторая или третья степень, мы это уточняем. Возникают вопросы у городской комиссии, где тоже мы обязаны уточнить. Куда и как это потом документы, мы ждем соответствующего постановления Кабинета Министров насчет компенсации я как член городской комиссии. Поэтому да, ждем постановления Кабинета Министров о порядке возмещения ущерба. И я полагаю, что это должно состояться. З огляду на політичну обстановку, ринок нерухомості практично завмер. Операції з нерухомим майном майже не проводяться. Тож обсяг замовлень в бюро технічної інвентаризації дещо знизився. Однак спеціалісти не втомлюються підвищувати свою кваліфікацію, аби відповідати у своїй діяльності найвищим стандартам. Ми пройшли надлежащим образом всі інстанції. Сегодня внесены изменения в постановление кабинета министров. Вот. И мы опять подтвердили свои способности, законные способности коммунального предприятия бюро технической инвентаризации, в частности со своими специалистами. Вот, что мы можем проводить экспертную оценку объектов недвижимого имущества. Там сегодня немножко изменился порядок. Мы опять зарегистрированы в государственном реестре, что мы можем производить эти работы, соответствующие квалификационные сертификаты. Это дает возможность работать на рынке оценка объектов недвижимого имущества. У нас таких сертификатов в Славянске немного. Тем более понимаете, наличие сертификата еще не давало права работать на этом рынке. Это было. Несколько сотен юридических фирм. Сегодня соответствующим образом порядка 9 тысяч оценщиков оставалось без работы на какой-то момент. Сегодня правительство нашло возможность вернуть это все дело опять в изначальное положение. Это даст возможность. В гораздо квалифицированно и быстро оказывается действие гражданам. А соответственно это повлекло за собой, что стоимость этой услуги, где у нас оценка квартиры, стоимость выросла до 2000, от полутора до 2000, соответственно дома. Но на сегодняшний день это позволит снизить в два, два с половиной раза стоимость этой услуги. Намагаючись діяти в інтересах клієнтів, БТІ йде на зустріч городянам, відчуваючи на собі значно збільшені витрати, фахівці залишають на колишньому рівні вартість послуг, що їх потребують слов'янці, та запрошують до плідної співпраці, що матиме суцільні переваги. Увілічились накладні розходи существенно, особливо, що стосується бензину. Потім ми очікуємо теж повищення тарифу на теплову енергію, а таплювати нада та поміщення, де ми знаходимося, треба зберігати рахів і отечі всі моменти но. Мы пока держимся. Мы пока проиграли очень существенно в одном, это в заработной плате сотрудников. И это видно по нашим показателям. Вот у меня цифры на столе. Я имею в виду подчисления, единого социального взвеску, налога на добавленную стоимость, потому что мы перешли на сокращенный рабочий день. Мы не имеем возможности принять людей на работу, потому что у нас работает даже для этих сотрудников, что у нас осталось сегодня 20 человек, у нас не всегда мы обеспечены работой. Но тем не менее, коммунальные предприятия мы сохранили, и я полагаю, даже если возрастет объем работы, мы справимся.